Украинская хартия свободного человека своим пятым пунктом предлагает нам более совершеннее мыслить. Давайте попробуем уточнить понятие структуры мышления, его способа функционирования, как можно отойти от шаблонного мышления, чрезмерно стандартного и перейти к мышлению, может быть, более творческому и свободному, потому что в Библии написано, какие мысли в человеке, таков и сам человек. Поэтому мышление чрезвычайно важно для правильного образа жизни и действия человека. Мышление имеет закономерности и даже прямо говорят о законах мышления. Их условно называют законами формальной логики, потому что закономерности построения мысли оформляют мышление. И вот первый закон формальной логики именуется закон тождества. Он требует не подменять понятия. Я вспоминаю конкретный случай. В свое время один сотрудник управленческого аппарата, приехал из Киева в Симферополь и говорит, президент Украины нам строгое внушение сделал, надо посодействовать более интенсивному и скорейшему значит, содействию ассимиляции крымских татар в украинском обществе. Крымские татары услышали, что-то обиделись, выйти, вышли на митинг, начали на митинг протестовать. А оказывается, пока он ехал ночью в поезде, он подменил тезис, нарушил первый закон логики формальной, потому что президент сказал, надо усилить работу по интеграции крымских татар в украинское общество, а чиновник забыл и подменил понятие ассимиляции. Ассимиляция – это исчезновение в растворении, а интеграция – это включение частью органической в целое. Вот что значит подменить понятие. Поэтому более правильное и тщательное мышление требует соблюдения закономерностей логики, в частности, ее первого закона, закона тождества. Второй закон формальной логики звучит так – Закон запрета на противоречие. То есть мышление должно быть последовательным, и выражение мышления в словах должно быть последовательным. Одна мысль должна логично вытекать из другой вот, и быть обоснованной. Невозможно об одном и том же явлении утверждать и мыслить противоположно. Но вы знаете, что, к сожалению, так случается. Например. Конституция страны начинается преамбулой такими словами, что мы депутаты собрались и вот осознавая свою ответственность перед Богом, историей, совестью вот, и даже будущим поколением вот написали нам. А что мы написали? Написали статью 35 Конституции о том, что у нас светское государство. И школа отделена от церкви, и церковь отделена от государства. Так минуточку, если вы написали в первых строках, что вы, осознавая ответственность перед Богом, это пишете, а потом пишете, что государство светское, так вы определитесь. Если у вас государство светское, то, может быть, с Бога не надо начинать. А если вы с Бога начали основной документ страны, то какое же оно светское? Возникает логическое противоречие. Второй закон формальной логики накладывает запрет на противоречие. Пусть наше мышление будет не противоречивым, более логически последовательным. А значит, надо переосмыслять даже формулировки наших некоторых законов, а тем более практики их применения. Третий закон формальной логики с помощью которого нам предлагается более совершенно и глубоко, а значит и результативно мыслить, звучит как закон исключенного третьего. Уж есть... Третий закон формальной логики формулируется как закон исключенного третьего. Это значит, что если у нас проявились две противоположные позиции, то мы вынуждены будем сделать выбор. Или первое, или второе, третьего не дано. И действительно, иногда, например, об одном и том же явлении можно утверждать нечто противоположное. Трудно пояснить аристотелевскую логику формальными понятиями, иногда легче на примере это проиллюстрировать. Рассказывают, что еще в древние времена к Будде пришел один посетитель и говорит, Будда, мне хочется подтверждения от тебя. Вот мне кажется, что Бога нет, а некоторые считают, что Бог есть. А ты же у нас авторитет. Вот как ты скажешь, я так и присоединюсь к твоему мнению. Как ты считаешь, есть Бог? Он говорит, нет Бога. Он говорит, вот спасибо, ты меня утвердил как раз в этом, а поскольку ты авторитет, я присоединяюсь, теперь спокойненько пойду, все хорошо, Бога нет. К нему приходит второй посетитель и говорит, «Да вот я колеблюсь, некоторые считают, что Бог есть, да и мне кажется, что есть, а некоторые говорят, что нет. А вот ты у нас авторитет, если ты подтвердишь, что Бог есть, то я присоединюсь к твоему мнению, и все у меня сразу станет стабильно и хорошо. Как ты считаешь, что Бог есть? Он говорит, есть Бог. Вот спасибо, говорит, ты меня утвердил, теперь я уже точно буду спокойный, Бог есть, все хорошо, и пошел себе. А секретарь Будды, Ананда, подходит и говорит, Будда, что ты делаешь? Ты одному человеку сказал, что Бог есть, другому сказал, что Бога нет. Он говорит, для этого он есть, а для этого его нет. И вот интересный вопрос, что дуальность, противоположность, бинарные оппозиции ⁇ это часть нашего расколотого мира, нецелостного. И задача логики ⁇ вскрыть противоположные утверждения и потом сделать выбор разумный. Между первым и вторым третьего не дано. В некоторых ситуациях мы встаем перед выбором: или мы так поступим, или иначе. Третьего варианта нет. Поэтому называется закон исключенного третьего. И вы знаете, действительно получается вот сегодня, например, или в другие времена: промолчать или сказать. Человек принимает решение. И принятое решение осуществляет или первое, или второе. Третьего ему не дано, особенно в крайней ситуации. Четвертый закон логики. Ну, могу пример привести более близкий, например, из Евангелия. Подходят фарисеи, лицемеры к Иисусу Христу и говорят, «Учитель, тут у нас вот как-то нестыковка происходит». Моисей сказал, что нужно строго относиться к нарушителям закона, если поймаем кого-то, например, там взятого в прелюбодеянии, в измене, то нужно его забить камнями до смерти. Вот. А ты говоришь, что нужно прощать, не сходить, милосердствовать. Вот мы одну женщину как раз на этом, вот на горячем как раз застали, схватили и вот привели перед тобой. Что ты нам скажешь? Если мы Забьем камнями до смерти, исполним закон Моисеев, то не останется места для прощения и милосердия и снисходительности. Если мы простим, этим мы нарушим закон Моисеев. Что же нам делать? Как применять закон исключенного третьего? То есть обратите внимание, такую постановку вопроса чаще приписывают лицемерам и фарисеям, потому что они не видят выхода якобы. Альтернатива Одна, вторая, третьего варианта не видно. Но Иисус Христос очень интересно как раз попробовал расширить их сознание. И то, что называется в пятом пункте украинской хартии свободного человека, применить не шаблонное мышление. Какое же оно? Он говорит, давайте попробуем посмотреть на эту проблему или с более высокой точки зрения, вот, с высокого сознания, или опустимся в сердце и посмотрим с милосердной точки зрения. Давайте вместе рассуждать. Для того, чтобы упрекать другого человека, надо иметь на это моральное право. Иначе человек скажет, на себя посмотри, сам какой. вы мы сначала свой палец, прежде чем указывать на меня своим пальцем. И действительно, они согласны, чтобы иметь моральное право упрекать другого человека, надо быть самому безупречным. Согласны. Он говорит, ну вот кто из вас сам без греха, тот и брось на нее первый камень. И вот в Евангелии написано, что фарисеи, лицемеры эти, как и они лицемерные не были, они устыдились, у них выпали камни из рук, и они не осуществили исполнение жестокого аспекта понимания закона Моисеева. Поэтому в других вопросах Иисус Христос говорит, а надо было и это делать, и этого не оставлять. А в другой ситуации нужно было выбор делать, или помиловать, или казнить. Как видите, без строгого и всестороннего и искреннего и честного анализа осознанное и правильное решение принять очень трудно об этом говорит четвертый закон формальной логики и помогает нам найти основания для решения он так и называется закон достаточного основания любое решение которое мы принимаем что-то делать или чего-то не делать оно должно быть не произвольным как говорят, не с бухты-барахты, а на каком-то основании. На каком основании вы, например, запретили повесить иконы в учебном или воспитательном заведении? И какой-нибудь там прежний министр обороны или, вернее, просвещения, он скажет, я социалист, моя фамилия там Николаенко, я атеист, и у нас 35-я статья Конституции, Отделяет церковь от школы и церковь от государства. Поэтому иконам места нет в школе, в любом учебном заведении. И вроде бы основание подвел. Закон достаточного основания. Поступает на таком-то основании. Поэтому опять наша задача иметь целостное мышление, мыслить более нешаблонно, более стратегически, более дальновидно. И тогда мы поступаем как? Мы берем не икону, как предмет культа, который подпадает под действие закона статьи 35 Конституции. А берем художественное произведение, например, картину Леонардо да Винчи «Тайная вечеря» и вешаем ее в учебном заведении. Это художественное произведение, а не предмет культа. И тогда он не подпадает под эту статью. Вот. Аналитика и мудрость, она помогает нам найти выход и принять какое-то решение не шаблонное. И в этом смысле нестандартное, и не такое хуторянское, и не такое провинциальное, а с более высокой точки зрения и более целостное, и более полное. Но если уж мы говорим о исторических представителях такого мышления, то мы уже вспомнили, сформулировал четыре закона логики формальной Аристотель. И было это почти за четыре столетия торжества Христова. Поэтому, когда тысяча с лишним лет развития европейская цивилизация прошла, то другой представитель истории культуры мышления в цивилизации Гегель сформулировал три закона логики диалектической которая преодолевает шаблонность и тупиковость некоторых решений логики формальной и выводит нас на более высокие горизонты. Первый закон логики диалектической – это закон единства и борьбы противоположностей. Мы с вами, наверное, видим, иногда на улице к нам может подойти какой-нибудь свидетель Иеговы и может вызвать нас на разговор о том, что Иисус – не Бог. А Бог только Его Отец и Егова. И мы начинаем размышлять, потому что нам буква будет перед глаза поставлена в тексте, что есть один Бог и один посредник между Богом и человеками человек Христос и Иисус, отдавший себя для искупления всех или многих. Ну, кроме свидетелей Еговы, есть, например, церковные позиции, такие как Армянская, григорианская церковь, она называется монофизическая. Они считают, что Иисус ⁇ Бог. Бог, притворившийся человеком, если грубо сказать, пришедший в форме человека, а сам остался Богом. Но тогда возникает опять логически неразрешимое противоречие, потому что в Библии написано, Бог единственный, кто не может умереть, кто имеет бессмертие. И тогда Бог не мог умереть на кресте. А человек, если умер на кресте, тогда он не Бог. Бог единственный, кто имеет бессмертие. И возникает логический тупик, и тогда возникает закон формальной логики, закон исключенного третьего. И Гегель говорит: надо встать на такую высокую точку зрения, когда не или первое, или второе, третьего не дано, а когда и то, и другое в правильной пропорции соотношения. И поэтому решение этого вопроса как раз помогает нам закон диалектической логики, закон единства и борьбы противоположностей. Мы читаем в Евангелии, что внутри Иисуса Христа идет борение. Он говорит, «Отче, если возможно, пусть минует меня чаша сия. Я, душа моя, скорбит смертельно, мне страшно идти на Голгофу, но не моя воля пусть будет, а твоя». И это видно, что в нем две воли, и он одну волю преклоняет под послушание другой воли. И тогда в нем и то, и другое. Он одновременно и Сын Божий, и Сын Человеческий. Не или первое, или второе, а и то, и другое, смотря в какой пропорции соотношения. Первый закон логики диалектической, закон единства и борьбы противоположностей, оказывается, действует и работает. Второй закон называется закон перехода количества в качество и обратно. Мы с вами знаем, что если возьмем какое-то количество воды и нагреем на какое-то количество температуры, то вода может закипеть и перейти из жидкого состояния в газообразное, стать паром. А если мы это же количество воды, может быть, возьмем, но остудим, охладим на какое-то количество температуры, она перейдет в иное агрегатное состояние на точке замерзания и станет льдом. Из жидкого состояния в твердое перейдет. И вот эти переходы, они определяются мерой количества. Мерой количества нагрева или мерой количества охлаждения. Поэтому переходы количества в качество происходят закономерно вот по этому закону. перехода количества в качество и обратно. Третий закон логики диалектической – это закон, называется закон отрицания отрицания. Он работает везде, в окружающей природе, в растениях. Иисус Христос его приводил в Евангелие. Он говорит, если зерно, упавшее в землю, не умрет, то и не принесет многого плода. А что это значит? Это значит, что из зерна вырастает стебелек, и он на себя перетягивает соки, и от зерна остается только шелуха, а весь белок, росток растения перетянуло и всосало в себя. Если же стебелек дальше растет и развивается, дорастает до цветка, вот, потом в цветке появляется зависть плода, Плод отрицает цветок, и какие бы ни были красивые лепестки, они опадают. И плод отрицает цветок. Идет отрицание-отрицание. То же самое происходит в человеческом организме, у нас с вами. Наше отрочество отрицает наше владенчество, наша юность отрицает наше отрочество, наша зрелость отрицает нашу юность, наша старость отрицает нашу зрелость смерть отрицает все эти этапы в совокупности. Поэтому это происходит также и в истории. Если мы примем всерьез теорию Карла Маркса и антрополога Моргана о смене формаций, что сначала была там дикость и варварство, а потом наступила такая-то ступень цивилизации, там, первобытного общества, Рабовладельческого общества, феодального общества, потом якобы коммунистического общества. То есть одна формация сменяет другую, да еще и отрицая предшествующую ступень развития. Якобы рабовладельческое отрицало первобытный общинный строй, вот, якобы феодальное отрицало рабовладельческий, капиталистическое отрицало э, феодальный, а коммунистическое якобы отрицает капиталистический. Но это просто хорошо понятно людям советского периода и постсоветского, поэтому эти примеры, я думаю, более иллюстративны. Но закон формулируется как? Закон отрицания отрицания, значит двойного отрицания. Вот и возьмем коммунистов, они отрицали, например, Бога. Атеизм ⁇ это отрицание Бога. Но это первое отрицание. И на первой фазе оно якобы закономерно в соответствии с этим законом. Но на второй фазе отрицания нужно подвергнуть отрицанию сам атеизм. Закон называется отрицание отрицания. Коммунисты этого не сделали. Они первую фазу отрицания прошли, отрицание Бога, а отрицание своего отрицания они не совершили. Поэтому история сотрицала самих коммунистов с исторической арены. Мы можем улыбаться и замышлять, но это работает и в нашей истории, и в нашей культуре, и нам дают большие уроки. Как видите, четыре закона логики формальной, выразителем которого был Аристотель, три закона логики диалектической, выразителем этого, был Гегель, и есть высший закон целостной мудрости. Софии Премудрости Божественной. Интегративный закон, целостный. Об этом говорил человек универсальный Пьер Тияр де Шарден. Одновременно монах ордена иезуитов, католический священник и ученый мирового уровня, палеонтолог, геолог, разработчик учения о сфере. Поэтому мы видим уже сегодня синтез Обратите внимание, какая нумерология в этом работает. Четыре закона логики формальной, плюс три закона логики диалектической, это семь законов логики интегративной, полной, целостной. Система завершена. И вы знаете, что и Библия начинается с семью днями творения, и заканчивается семью с церквями откровения. Поэтому полное развитие целостного мышления включает в себя знание и применение всех семи законов формальной логики и логики диалектической, и применение их ответственно с мудростью духовно. Потому что духовность это целостность, это полнота и это ответственность. Свобода, связанная с ответственностью. Будем учиться так мыслить.